Привет, YouTube! На прошлом занятии мы с вами рассмотрели основные теоретические моменты, которые могли быть связаны с тестированием мобильных приложений. И давайте сегодня познакомимся с таким инструментом, как Android Studio, Android SDK. Я научу вас его устанавливать и покажу основные функции, которыми вы можете пользоваться в своей работе. А уже на следующем занятии мы с вами посмотрим перечень всех проверок, которые можно проводить в мобильных приложениях, чтобы вы знали, что вам необходимо будет делать непосредственно на своей работе. Давайте приступим. Для начала мы переходим на сайт developer.android.com, Studio, и скачиваем непосредственно наш инсталлятор, который позволит нам установить Android SDK. Делается это очень просто. Нажимаем Download, выбираем то, что мы согласны со всеми условиями, и запускаем установку. У меня уже установлен инсталлятор, поэтому давайте приступим к установке самого приложения. Запускаем наш инсталлятор, немножко ждем, пока пройдут подготовительные работы. Этот процесс занимает несколько минут, после этого у вас появляется такое приветственное окно, где мы нажимаем Next, выбираем то, что нам необходимо установить. Обязательно проверяем, чтобы у нас стояла галочка напротив Android Virtual Device, потому что именно это позволит нам использовать эмулятор для нашей с вами работы. Нажимаем Next. Если у вас хватает места на жестком диске, оставляем по умолчанию путь, в который будет установлено данное приложение. Здесь мы тоже ничего не меняем и устанавливаем наше приложение стандартно, когда мы пользуемся любым инсталлятором. Ждем опять же несколько минут. Итак, прошло несколько минут, установка, как мы видим, прошла успешно, и мы нажимаем Next, и прямо отсюда мы можем запустить нашу Android Studio. Давайте это сделаем. И в зависимости от производительности вашего компьютера, конечно же, может варьироваться время, которое будет затрачено на то, чтобы загрузить данную тулу. Весит она достаточно много и требует достаточно производительных характеристик вашего компьютера, скажем так. Итак, опять у нас появляется приветственное окно. Наша установка еще не закончена, сразу вам говорю. И здесь мы можем либо как-то закастомизить нашу установку, либо выбрать стандартный путь. Давайте посмотрим, что у нас в кастоме содержится. То есть, опять же, здесь есть информация о том, куда будут устанавливаться эти дополнительные пакеты, которые будут нам необходимы для работы. Можем выбрать тему, которая нам более нравится. Мне нравятся темные темы всегда. И здесь необходимо выбрать, что вам нужно установить. Как видим, у меня уже кое-что установлено, потому что я устанавливал некоторые пакеты до этого, чтобы освежить немножко в памяти, как это проходит. Но, скорее всего, здесь будут стоять везде галочки, кроме Android SDK Platform. То есть у вас просто будет тут API выбрано. Нажимаем Next и Finish. И теперь ждем, пока у нас доустановятся все необходимые компоненты. Это займет достаточно много времени, поэтому тоже приготовьтесь. Итак, у нас все установилось, это заняло порядка 10 минут, возможно из-за того, что у меня медленный интернет, потому что это, я так понимаю, подкачивается именно с всемирной сети. И после этого у нас открывается непосредственно наша Android Studio, и что нам необходимо использовать для того, чтобы работать в этом приложении, нужно создать проект, новый проект. Давайте мы это сделаем. Наш новый проект создается, так как это приложение создано для того, чтобы мы могли также здесь тестировать наши какие-то сами нами написанные приложения, либо же уже готовые, мы можем сюда загружать APK-шки, тоже их исследовать. То есть здесь вот есть возможность загружать разные шаблоны, которые позволяют нам это делать. Давайте выберем без каких-то активностей. Непосредственно нужно будет выбрать ту версию операционной системы, которая используется на вашем телефоне, либо же которую вы будете использовать для тестирования, что вы хотите именно протестировать. И нажимаем Finish. После этого начинается подготовка нашего workspace, в котором мы будем работать. И нас будет интересовать AVD Manager. Здесь уже будет предустановлен эмулятор Pixel 3a, и мы его можем запустить. Как вы видите, необходима еще дополнительная установка.
Требуется установить, сколько оперативной памяти будет затрачиваться на работу с этим эмулятором. По умолчанию 2 гигабайта. Как мы видим, все прошло успешно, все обновилось. Нажимаем Finish. И он почему-то пишет нам, что мы не можем запустить AVD. Почему может возникать такая ошибка? Нам нужно установить вот этот AXM. Давайте установим. И опять же у нас появляется ошибка. Мы установили необходимую нам тулу, но также нужно включить аппаратное ускорение в BIOS. Как это делается, сейчас буду узнавать в интернете и обязательно вам расскажу. Итак, в общем, я разобрался в этой проблеме и расскажу вам в 2 словах вообще, что нужно будет сделать вам, чтобы у вас не возникало такой ошибки, если вдруг она появится. Я скину обязательно в инфобокс 2 статьи о том, как установить аппаратную виртуализацию в BIOS. Ничего сложного здесь нет, то есть вы просто заходите в BIOS вашей системы в зависимости от вашего ноутбука, либо же компьютера фирмы, которая его выпустила. Здесь все подробненько расписано, что нужно сделать. У меня это HP, то есть перезапускаешь ноутбук, нажимаешь F2, у меня было Escape, заходишь в BIOS, System Configuration, выбираешь Virtualization Technology, и здесь нужно будет включить данную функцию, Enable делать, и после этого компьютер опять перезагрузится, и больше такой ошибки у вас не должно возникнуть. То есть я скину это все, показать в реальном времени я не могу, потому что это все происходит при старте вашего компьютера, и я не могу использовать приложение для захвата экрана, а с мобильного телефона я бы не очень хотел это снимать, так как качество будет так себе. Ничего сложного здесь нет, еще раз повторюсь, все ссылки на эти статьи я оставлю. И после этого мы опять же возвращаемся к нашему AVD менеджеру, и здесь у нас есть возможность выбрать уже непосредственно предустановленный эмулятор, либо же создать свой собственный виртуальный девайс, то есть какие-то кастомные настройки в нем сделать, то, что будет интересовать именно вас. У меня на компьютере, к сожалению, работает не так быстро Android SDK, как я уже сказал, это достаточно требовательное к системе приложений, хотя у меня игровой ноутбук, но, как видите, даже для него 8 гигабайт памяти недостаточно. И здесь мы можем все это дело скастомайзить, выбрать те эмуляторы и устройства, которые вас интересуют. То есть можно тут и ТВ, и непосредственно сам смартфон, и умные часы, и таблеты, наши планшеты. Все это можно здесь делать, конфигурировать, предустанавливать. То есть это все просто будет занимать определенное место на диске. Как вы видите, предустановленный Pixel 3a занимает почти 10 гигов на диске. Вот, после этого вы запускаете, нажимая на вот этот зелененький треугольник, ваш эмулятор. Смотрите, в первую установку у вас при первом запуске произведется включение вашего эмулятора, девайса. Это тоже затронет некоторое время. Сейчас у меня уже это произведено, поэтому немножко быстрее проходит все это. И теперь у вас, по сути, есть такой вот мобильничек, смартфон, который вы можете тестировать. Что можно делать в этом эмуляторе? Во-первых, можно тестировать звук, регулировать громкость. Не самое быстрое приложение, как мы видим, но обычно на работе у вас стоят высокопроизводительные компьютеры, которые позволяют это делать намного быстрее. Также можно менять ориентацию в пространстве вашего девайса. Можно делать скриншот экрана, на котором вы работаете. Например, если вам нужно будет зафиксировать какой-то баг, то делается скриншот, и вы можете его скачать и прикрепить к вашему баг-репорту. Что еще здесь можно сделать? Можно перейти в так называемый Zoom мод, то есть он просто увеличивает то место, которое вас интересует. Также здесь работают кнопки навигации, которые у нас есть в Android, то есть назад, кнопка Home и Overview. И что еще здесь можно сделать? При нажатии на эти 3 точки можно пользоваться GPS
и тестировать его. Также можно добавлять дополнительные какие-то дисплеи. Также можно эмулировать работу вашего нетворка. То есть, к примеру, можно эмулировать такие условия, когда у вас GSM, либо же 4G, либо 3G, либо 5G. То есть все вот это можно сделать, либо Full, тогда у вас используются абсолютно все виды подключения. Также можно эмулировать силу вашего сигнала. То есть, опять же, если вы находитесь, к примеру, в месте, где у вас слабый сигнал, где хороший сигнал, все это тоже можно здесь регулировать. Плюс также можно выбрать voice статус, то есть роуминг, к примеру, подключить, либо вы из дома звоните. То есть все это тоже можно здесь делать. То есть это все на ваше усмотрение, что вам необходимо будет эмулировать и какие тестовые условия необходимо создавать. Также можно модулировать, к примеру, работу вашего устройства, когда у вас уровень батареи на минимальном уровне. То есть тоже это все можно здесь делать. Как видите, сразу подстраиваются push-уведомления, которые говорят о том, что у вас осталось определенное количество процентов. Также можно эмулировать то, что у вас подключено к розетке, то есть заряжается непосредственно ваш смартфон. Можно также эмулировать состояние вашей батареи. К примеру, если она вдруг умерла, если она перегружена, то все это тоже можно здесь делать. Также можно эмулировать тот факт, что она заряжается или нет, либо непонятно, на зарядке находится ваш телефон или нет. Все это тоже можно здесь делать. Также можно эмулировать, к примеру, непосредственно звонок на ваш телефон. И здесь, как вы видите, у вас срабатывает нажатие так же аналогично, как и в вашем мобильном устройстве. Это непосредственно эмуляция различных навигационных кнопок. К примеру, если у вас какая-то игра, вы можете также использовать это. Эмуляция микрофонов, fingerprint, если у вас есть, например, разблокировка по отпечатку пальцев, тоже это можно сделать. Какие-то виртуальные сенсоры, к примеру, те же самые акселерометр, гироскоп, магнитометр, чтобы это ни было. Все это также можно здесь эмулировать. И здесь же можно сразу непосредственно создавать баг-репорты. Что здесь сразу делается? Создается скриншот, если вы оставили этот чекбоксик. Также можно сразу написать шаги по воспроизведению, и также прописываются логи вашего устройства. Тоже очень круто, если вы, к примеру, эмулируете какую-то ошибку и нужно показать логи, что непосредственно происходит с вашим приложением, тогда можно это все скопировать и сохранить этот репорт. Опять же, отправить вашему разработчику, чтобы он уже работал непосредственно над фиксом этого бага. Снапшоты, я, к сожалению, не знаю, что это такое. Не могу вам подсказать. Record and Playback. Если я правильно понимаю, то вы можете что-то делать на устройстве. Это записывается. И вы также можете эту запись прикладывать к вашему баг-репорту, к примеру. Различные настройки, то есть куда у нас сохраняются скриншоты, какие-то горячие клавиши, используем их или нет. То есть все это тоже можно здесь настроить непосредственно под вас. Даже, видите, можно прокси какой-то задавать. То есть какой-то промежуточный сервер между вашим клиентом и непосредственно конечным сервером. То есть все это здесь можно очень хорошенько так протестировать, если у вас, например, нет доступа к какому-либо устройству. Я считаю, что это замечательные тула, но они без изъянов. Как вы видите, есть вопросы, связанные с производительностью и оптимизацией работы данного приложения в целом Android SDK. Но тула очень мощная, и она помогает очень хорошо в работе и эмуляции непосредственно ваших устройств. Что еще хотелось бы вам рассказать в рамках данного тула? К примеру, вы можете сюда подключать непосредственно ваш телефон, реальный девайс, и тоже работать аналогично с ним.
уже непосредственно здесь. Как это можно сделать? Это делается, я покажу вам на эмуляторе, что вам нужно сделать для начала. Это включить режим разработчика в вашем телефоне. Для этого нам нужно зайти в настройки, и вам нужно будет найти такую, скажем так, кнопку, такую табину, как об устройстве в вашем телефоне. Мы заходим сюда, это если мы говорим о реальном девайсе, и когда мы находим build number, либо это будет номер сборки, мы должны нажать много раз, и тогда у вас появится такая надпись «Теперь вы разработчик». Что нам дает это? То, что вы можете пользоваться дополнительными возможностями в вашем телефоне, и для нас будет именно интересовать режим отладки, который будет давать нам возможность считывать логи при подключении телефона к нашему компьютеру и при использовании нашего Android SDK. Как это делается? То есть мы с вами вошли в режим разработчика, и теперь нам необходимо подключить наш телефон по USB кабелю к нашему компьютеру. После этого вам нужно будет зайти в Developer Options и найти такую область, как Debugging, и посмотреть, что у вас включена отладка по USB. То есть вы, если у вас это не включено, просто меняете тогл на состояние, что у вас включен этот USB Debugging. Что делаем дальше? Это уже я говорю вам о реальном устройстве. Не забываем о том, что вы это все проделываете на своем реальном смартфоне, если у вас есть Android, к примеру. После того, как вы подключите режим отладки, теперь вы можете работать непосредственно с Android SDK и вашим смартфоном. Для этого вы заходите в Android SDK, подключаете ваш смартфон по USB кабелю и разрешаете передачу файлов на самом смартфоне. После этого у вас появится на экране смартфона такое всплывающее окно, как «Разрешить отладку по USB». Вы выбираете «Ок». И, как мы видим, наш смартфон удачно подключается к Android SDK. И здесь мы можем видеть всю информацию, которая у нас содержится в смартфоне. И также, если мы используем такую табину, как Logcat, вот она здесь находится, здесь у нас уже будут сами логи устройства. То есть, если вы будете что-то делать на устройстве, это будет непосредственно отображаться и здесь. Если у вас будут появляться какие-то ошибки, тогда в этих логах также эта информация будет отображаться. Эти логи вы можете скачивать, и в случае, если вам будет необходимо приложить их к репорту, то вы их прикладываете. То есть эти ошибки непосредственно уже будет видеть разработчик, и он будет знать, в чем действительно была проблема. Это намного эффективнее, чем просто описывать шаги по воспроизведению того или иного бага. Это то, что касается работы с логами. То есть тоже ничего сложного в этом нет. Находим баг, обязательно подключаем логирование к нашему устройству, и эти логи мы прикрепляем к нашему баг-репорту. Что еще забыл вам рассказать, это если мы, к примеру, захотим установить какое-то приложение на наш эмулятор. Это делается очень просто. Опять же, вы запускаете ваш эмулятор уже знакомым нам способом, немножко ждете. И предварительно я скачал APK-шный файлик, то есть файлик установки нашего приложения. И что мы можем сделать? Мы просто перетягиваем его сюда, в наш эмулятор, и происходит установка этого приложения. Это очень удобно. Например, у вас прошла какая-то финальная сборка билда, которую вам нужно протестировать, вам разработчики подготовили APK-шку, и вы можете таким способом ее установить на эмулятор и проводить непосредственно тестирование уже в нем. Как мы видим, у нас установился Telegram, потому что это APK для установки Telegram. И мы можем в него зайти и обычным нам способом работать, как на обычном телефоне. О самих проверках, которые необходимо обязательно проводить на мобильных устройствах, мы с вами поговорим на следующем занятии. То есть вы получаете этот APK, устанавливаете его на эмулятор, к примеру, либо же на реальный девайс, и дальше проводите все проверки, которые мы с вами разберем. Ничего сложного, опять же, в этом нет. Очень удобный инструмент.
В принципе, для вас, для начинающих тестировщиков, я думаю, этого будет достаточно. То есть вы просто для себя научитесь устанавливать этот тул, научитесь пользоваться эмулятором, загружать в него АПК-шки, проводить какие-то проверки в нем, разберитесь во всех этих доступных функциональностях, которые здесь есть, потому что остальные штуки, которые здесь есть, кроме как логирования, на данный момент, я думаю, вам не нужно знать. И, скорее всего, этому всему вас научат непосредственно на рабочем месте. Также давайте сегодня разберем Genymotion, который я показывал вам на первом занятии. Уставим его и посмотрим вообще, что там можно делать. Давайте зайдем на официальный сайт Genymotion и зарегистрируемся. Воспользуемся вот этим хорошим предложением, потому что у нас есть 60 минут на тестирование. Давайте зарегистрируемся под какими-нибудь данными. И давайте я вам покажу возможность использовать какие-либо тестовые мейлы для того, чтобы получать неограниченное количество таких лицензий. Опять же, не все сайты позволяют это сделать, но, насколько я помню, Genymotion разрешает нам это делать. Есть такой ресурс, как Mailinator, который позволяет нам пользоваться публичными почтовыми ящиками. Для целей, связанных с тем, что вам нужно где-то зарегистрироваться и воспользоваться триальной версией, этого сайта будет достаточно. То есть здесь можно создавать наши какие-то тестовые ящики. К примеру, тест, давайте назовем его Артем. И у нас есть возможность им воспользоваться в некоторый промежуток времени и получить сюда какие-то данные. Давайте с вами зарегистрируемся. Тест Артем собака mailinator.com, company name, тест. Очень интересно, как у нас подсвечивается все здесь красным. Например, с точки зрения UI UX это не очень хорошо, потому что непонятно. Мы вроде бы ввели наши данные, но почему-то подсвечивается красным. У меня много вопросов к разработчикам этой системы. Ну да ладно. Так, придумаем какой-то пароль. Подтверждаем его, выбираем нашу локацию, подтверждаем, что мы не робот, проводим так называемую капчу, так и подтверждаем то, что мы хотим воспользоваться бесплатно. И почему-то система ругается. Видимо, ему не понравился Mailinator. Поэтому давайте воспользуемся реальным почтовым ящиком. Итак, у нас получилось зайти в наш Genymotion, то есть мы зарегистрировались, подтвердили наш e-mail адрес. И здесь у нас есть возможность также использовать какие-то предустановленные виртуальные девайсы, которые здесь есть. И опять же напоминаю, что у нас есть только 60 минут. То есть мы можем также создавать какие-то свои девайсы, также можем сюда подгружать какие-то приложения, которые нам нужно протестировать. Но давайте воспользуемся каким-нибудь дефолтным девайсом и посмотрим на функционал данного веб-приложения. Выбираем, давайте опять же наш Google Pixel 3a. Подгружается наш виртуальный девайс, то есть он создается. Это займет немножко времени. Появляется сообщение о том, что мы ограничены во времени. И вот у нас наш эмулятор, наш девайс с нашим андроидом. И мы здесь можем также использовать похожие функции, которые у нас были в Android SDK. То есть это регулирование громкости, это изменение положения нашей картинки, нашего смартфона. Также мы можем выбрать на весь экран, чтобы у нас отображалось. Дальше у нас есть какой-то клипборд. К сожалению, я не знаю, что это. Давайте попробуем ввести какую-то информацию. Ничего не появилось. Очень интересно. Видимо, это какие-то заметки, которые мы можем здесь создавать. Также мы можем загружать какие-то файлы сюда.
Опять же, мы можем использовать нашу веб-камеру как камеру для этого девайса, эмулировать различные уровень заряда нашей батареи, заряжается, либо не заряжается наш девайс. Опять же, появляется наше push-уведомление о том, что осталось 15% до разрядки. Можем также играться с геолокацией, с GPS. Дальше можем делать какие-то скринкасты, то есть запись нашего экрана, либо же скриншоты, если нам нужно каким-то образом зафиксировать наш баг. Дальше Identifiers, то есть мы можем сюда применять какие-то имейки нашего девайса, Android ID генерировать, то есть все это тоже можно здесь делать. Опять же, эмулировать различного рода уровень сигнала, либо же тип связи, который мы будем использовать, то есть все это тоже можно здесь делать. Эмулировать звонок, либо же присылать какое-то сообщение на наш девайс. Непосредственно менять разрешение нашего экрана, как это тоже будет влиять на производительность, к примеру, либо же на разрядку нашего девайса. Диск I/O я, к сожалению, не знаю, что это такое, не подскажу вам. Опять же, навигационные кнопки и выключение нашего девайса. То есть все это также мы можем здесь делать, можем также пользоваться хорошо, как и в Android SDK. Это приложение, как вы видите, не требует таких производительных мощностей, как Android SDK, но его минус в том, что оно, конечно же, платное. И опять же, оно не покрывает все то, что можно сделать в Android SDK. А Android SDK, в свою очередь, не покрывает то, что можно делать на реальном девайсе. То есть не все функции он затрагивает. Поэтому мы не можем в полной степени гарантировать тот факт, что на реальном девайсе действительно не будет воспроизводиться тот или иной баг. То есть мы должны также тестировать и на реальных девайсах. Эмуляторы не заменяют такого рода тестирование. Вот такое интересное приложение, то есть вы тоже можете с ним побаловаться, попрактиковаться, узнать, как оно работает. На следующем занятии я расскажу вам, для чего необходимы вот эти все кнопки в Android SDK и в Genymotion, то есть расскажу о типах проверках, какие мы должны симулировать события, прерывания для нашего смартфона, либо же планшета, либо же умных часов, то есть мобильного устройства, которого мы тестируем, и каким образом мы это все дело должны проверять, и на что стоит обращать внимание в первую очередь. Поэтому обязательно оставайтесь на этом канале. Я думаю, будет очень интересно. Следующее занятие будет последним в рамках тестирования мобильных приложений. Так как, на мой взгляд, я не могу вам дать больше того, что знаю сам. Сам я не работаю с мобильными приложениями. Все, что я помню, все, что я знаю, все, что я нахожу в интернете, я рассказываю и вам. И эти знания мне давали также на курсах. В принципе, я думаю, что на позицию начинающего тестировщика, либо же на позицию какого-либо стажера этих знаний будет достаточно. Поэтому большое спасибо за внимание. Обязательно оставляйте свои вопросы в комментариях, если они у вас возникают. Подписывайтесь на этот канал, если вы впервые здесь. И заходите в мои социальные сети, такие как Telegram и Instagram. Там тоже много чего интересного, и мы также общаемся со всеми и там. Если я не отвечаю, то отвечают ребята, которые на этом канале уже давно, либо же работают в тестировании, потому что я знаю, что есть и действующие тестировщики в рядах моих подписчиков, поэтому мы не ставим вас без внимания. Большое спасибо, милости прошу к нашему шалашу. Пока!